Добрый день, уважаемые телезрители, бакинцы и гости нашего города. В эфире программа «Путешествие в...». На календаре 24 ноября, а это значит, что не только городской Бомонд, но и все прогрессивное человечество празднует день бракосочетания мистера и миссис Муратхановых. По крайней мере, красным фломастером у себя в календаре. Республика долго ждала мероприятия подобного масштаба. Нам сообщили, что военные ведомства, транспортные организации, ряд министерств очень долго и тщательно готовились к этому событию. Конечно, в этой связи в Баку сегодня будут пробки. Да что там пробки? Желающие хоть краем глаза ухватить свадебный кортеж молодоженов в несколько рядов опоясывают ресторан «Инджи». Вот такое вот шествие. Хлеб в Баку полностью раскупили. Хлеба нет. Масло мажут прямо на колбасу. История более чем романтическая. Руслан – видный специалист по Ша Констракшн, известный также под именем Диджей Роу, обладатель ряда талантов и титулов. В Голливуде многие замечают мое сходство с Русланом. Я очень горд, что хоть внешне как-то напоминаю его, дабы я давно стараюсь подражать его манере одеваться, говорить. Совершенно случайно в руки Руслана попадает фото незнакомой тогда солистки ансамбля «Сувар» с концерта в Цханхаусе. Тотчас Рена поражает его своей добротой, красотой, своей невероятной добродетельной улыбкой, которой обладают, пожалуй, только сестры милосердия, наставники детских реабилитационных центров, пожалуй. Я никогда не встречала столь разностороннего хореографа, способного найти общий язык с детьми, со звездами. Но признаюсь вам честно, сколько бы я ни занималась лезгинскими танцами, такого мастерства, каким обладает Рена, мне так и не удастся достичь. Ну и происходит то, чего должно было произойти. Наступил долгожданный день свадьбы, и мы от всей души поздравляем чету Муратхановых с этим знаменательным днем и желаем огромной любви и счастья. С самого утра наша редакция буквально завалена поздравлениями из разных стран, а вот только хотя бы некоторые из них. Это просто правильно. Алло, привет с Украины! День єдиний уже ціле, ж таки буває. Вас зі створенням сім'ї наш народ вітає. Як у небі голубі наші наречені, і вам з Росії, вам з води побажаємо най... С Італії даже два послання. Совет до Львові із Рима. У-ху! Рена і Руслан. I matrimoni sono decisi in cielo, ma celebrati sulla terra. La sacra unione di due anime sconosciute è scritto nel tempo da sempre. Македонія, як нас слышно? Рина і Руслан, ви поздравуваме со вашата свадба. Ви посекуваме срекен брак, исполнет со любов і много дечиня. Поздрав од Македонія. Поздравления из сказочной Дании! Hello from Thomas and Jacka and from Denmark. Hjertelig tillykke med brylluppet. Vi ønsker jer alt det bedste fremadrettet og masser af kærlighed. Много любви и счастья Руслану и Рене. Поспешно. Чехия, мы очень рады вас слышать. Привет!
Я поздравляю вас со свадьбой. Я желаю, чтобы у вас в доме всегда были улыбки и смех, чтобы вы жили в радости и в мире, и чтобы вообще все у вас было здорово. Я надеюсь, что скоро у вас появятся дети, и у вас все будет замечательно. Вы очень классные ребята. Греция, алло! Руслан, Рена, να ζήσετε, να ευτυχήσετε. Καλούς απογόνους. Κρατήσματα από την Ελλάδα. Φιλάκια. Bye bye. Namaste. Индия присоединяется. Да. Namaste. Рена, Руслан. Шади ки бахот-бахот мубарке. Читна ки आपको दिख रहा है यहाँ पे पत्ते गिरे हुए हैं उतने ही आपके जिंदगी में खुशियाँ बिखरे नमस्ते हेलो लंदन डियर सलाम एंड रेना फ्रॉम सनी इंग्लैंड लंदन वी विश यू ऑल द बेस्ट कंग्रेचुलेशंस टू यू बोथ एंड वी होप यू हैव अ ब्यूटीफुल डे फ्रॉम ऑल ऑफ अस इन इंग्लैंड वी विश यू वेल Yeah, all the happiness in your future life together, all the best, and lots of children. Yes. Yay. Happy families. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Говорит и показывает Москва. Лена и Руслан, со свадьбой вас мы вам желаем много счастья, любви и счастья. Голландия празднует вместе с нами. Привет из Голландии, дорогие Ирена и Руслан. Наша семья поздравляет вас с днем бракосочетания. Мы желаем вам благополучия, верности и любви. Будьте счастливы в вашей семейной жизни. Целуем. Алло! Звонок внутри сети за счет абонента. На проводе Баку! Ирена, поздравляю тебя со свадьбой. От всего сердца желаю, чтобы ты была самой-самой-самой счастливой.